Gitarra, akordeoia eta Спорт – это жизнь. Сегодня специально для спортсменов отведены майданчики не майданчик и стадионы. Але наш стадион больше напоминает поле бою. А что про цескажете вы? А карманцы? Раньше такой хороший стадион. Это был. очень жаль. Почему в футбол играть и не может? А вот надо. Наверное... Я просто помню стадион, когда он был в лучшем состоянии, когда были шикарные просто шикарные беговые дорожки, когда на нашем стадионе проходили. Все союзные соревнования юношеские. И команда какая вот. хорошая была. А сейчас некуда своего ребенка даже. Одного послушания он намного лучше. Почему в городе нет? Мы удивляемся. Все. Вот мой сын хочет играть в футбол. А куда? Некуда. Угу. Надо что-то с этим делать. Фабрика нет. Откуда бежит? Пополнить. Ведь откуда? Некого. А ведь, ведь он должен на ком-то быть. Кто-то должен... Вы вот... нет, по-моему. У этого... Стадион очень нужен. Там очень замечательный стадион. Ну, конечно, его нужно улучшить. А ведь все, все частное, все, все на себе работает. Раньше были магазины, магазины отсчитывали. Кто будет на этот, этот бедный на стадион, кто кому-то надо. Вы знаете, милая, этот город, город моей юности, во-первых. 42 года тому назад я поступила у наше Белгороднестровское педучилище. Это был 1966 год. Прекрасно все было. Еще не разрушалось. И мы, студенты, тоже стремились к тому, чтобы созидалось, но не разрушалось. Мы гордились этим городом. И мы уже старенькие бабушки, вот видите, мне 70 лет, а мне никто не дает. Почему? Потому что у меня сильная энергия, позитивная. Я хочу, чтобы наш город процветал созидался, но не разрушался. Никогда никаких мероприятий почему-то не бывает. Мне кажется, и люди тоже виноваты. Нужно быть более напористыми, какие-то свои права отстаивать и больше переживать за свой город, чем все пускать на самотек и надеяться на власти, которые вообще никогда не будут заботиться, если люди не будут требовать. Я так думаю. В плачебном просто. Что можете по этому поводу сказать? Я сам футболистом играю. Ничего не могу сказать, надо деньги туда вложить. А денег нету. А вот вы, ну вы там играете. Да. Ну, вам приятно там находиться вообще? Ну, что есть, то есть. Что там мы играем. Городские власти просто не хотят его делать. Деньги просто отмыли. Деньги были выделены еще, знаете когда? В 97-м году. В 99-м он уже был должен закончить.